ви вже вдова? 17 років, ось у вересні місяці, 17 років. О, чоловік мій робив, управляючим кормоз. І на роботі помер. То вас більше нікого не залишили, так? Да? Ну, ж дочка, дочкала, мене ще дочка є, то дочка біля мене, вона була в цьому кишені. А син допомагає, так? Да? А син мені. E acredito no étio, a dona da quebra, o étio rivo, de uma judéia de ser vindo, ele vai matar todo mundo, ele vive. o que está lá em casa, que está na maneira estrelada. e Він ходить, а тут до шукання, у мене перекіч водороди залодіє, бо у мене час поситієми, що їх кровотечі мене задають. Ви йому ранові обробляли, так? Ну так, да. так. Да. І все. Каже, що стріляли, я ж, скаже, що рази. Я кажу, впав. Він каже, почали мене біти ногами.

На диване. На тому диване. том <губ> диване. там я обругляла всю рану <губ> его. он был при памяти, в сознании? Ну, пришел, ну я пришел уже до дома, то был при памяти. А там он, каже, я упал и ничего не знаю, что он, и каже, уже со мною там. Ну, он и что ему, чтобы там угрожать, уже что у него. И закупают. Лес погребить. Це в цих штанах він був одягнений, да, да, це да. кров я бачу, так? Да, кров, кров шорсті, кров. Ну-ка, так досвідуємо, щоб було видно. Давайте ага. я отако. окоп. Тікла в його аж тоді, аж вниз, по, ну по нозі, аж у була кров. Така кровотеча була. Як він ліз, то ще й за постелі. Ну, Тож він постирав. Mm -hmm. На этой Вы тут живете, да? Да, тут живет моя мама, до которой я приезжаю и помогаю ей. Ну вы живете тоже тут? Я живу сам у Шомери, uh -huh. я там. А приезжаю до матери. вы в тот день приехали до матери, да? Да, я в тот день приехал до матери. Выведите себя, пожалуйста. Я в Синюкрине Петрович. Где вы проживаете? Я проживаю в Шомер, улица Макаренко, 24. Что у вас случилось? 20 мая я пошел по есть ли в лесу грибы. Иду возле речи, уже возвращался домой, уже было под вечер, по 9 часов вечера. Так уже почти сереть начало. Сначала двое, потом их четверо было. Стой, иди сюда, что ты здесь делаешь? Так что, хожу вот с палкой, говорю, в это самое. Смотрю, грибы есть или нет. Иди сюда, подошел. Никаких претензий. Ты что ты здесь лазишь В такое время. Это самое. Я, наверное, есть ружье, такое у меня ружье, я его в жизни не видел. Ружье. Их двое, один был с ружьем. И вы знали этих людей раньше? Одного я знал Кто? Это Путишенко Дима. Я, я знаю его наглядно, знаю, знаю, что он держит пилораму. это то бизнесом еще занимается. Предприниматель, да? Да, и что он, это самый, директор этого, типа... Этого участка, где охотятся. Ну они там зимой, я знаю, приезжают к ним люди, они, он типа директор да И вот еще вот. это самое, голова у меня была побита вот здесь. Я прямо, когда она засохла, такую таску прямо вот так вот выщупывал. это там, ну то, которое, ну кровь осталась запекшая, кровь. Да. Как они били? Ногами, руками? И ногами и руками, там потом я сознание потерял, вообще не знаю, что они со мной делают. То есть лежачего били? Не лежачего, конечно, лежачего. Так сколько человек избивало, по Избив... вашим оценкам? По моим оценкам, их избивало, начало, что я помню, что было, било их двое. А потом, сколько меня било, то я не знаю. То есть в лесу двое избивало, да? Двое в лесу, и было а. там четверо. А гнались четверо, да? Гнались четверо, там окружали двое, двое за мной бежали, этот пистолетом стрелял. Когда я упал, этот подбежал сразу ногами, меня начал. я потерял сознание. Вы не помните, сколько выстрелов было всего? Четыре. Четыре выстрела. Да. То есть два промаха и два попадания. Да, да. С какого расстояния примерно они у вот вас стреляли? Метров пять-шесть. Метров пять-шесть? Да. Это близкое расстояние. Они трезвые были или... Они пьяные были, какие они трезвые были. Там да. где, где... Я то... подошел еще к одному, говорю, я дрожать начал как это в конце, говорю, ну я курю сам. Говорю, дай сигарету. А на а тебе бичок Просто я смотрю, что рано-то так сбоку, если вы убегали к ним спиной и они стреляли. Или они вас как? Ну, а загоняли как-то сбоку. Бог да? его знает, как они, я вон к речке, думаю, в речку хоть прыгну, чего они меня убивают нас, за, за что, самое главное. Угу. То есть первые два выстрела промах или как? Вот какие попали именно? Я не знаю, вы понимаете, не помните, в, этой, да? в, этой, в этой горячке, знаете, когда по вас стреляют, какое впечатление. Тут уже ноги отказывали, когда начали стрелять. даже еще не, может не попали, да я уже все дрожало. А сейчас вот какие последствия? Ну ничего, на, на пуля на ту ногу так тянет, мышцу тянет и все. Вот так вот постоянно, особенно ночью голова болит, башка, может даже мини не не знаю, что там было, но башка болит. Ну если ногами по голове били, конечно было сотрясение, а пуля мышцу задела, видимо. Это еще вам повезло, что сосуды не задеты. Крупные? Я не а знаю. Это ну, просто в принципе, в принципе, это прекратилось, я знаю, где-то, ну, постель у меня была тоже, ну, она стиранная, конечно, mm -hmm. постель была в крови у меня. Первую ночь и вторую ночь, хотя и перевязанная была, ну, через бин, через прокладку проходила кровь. Ну, там дырка такая, я же говорю, ну, сантиметра полтора. Сколько вы лежали после и, этого? И эта самая кровь пошла, пошла, mm -hmm. аж до, да, как я был. Mm -hmm. Ну, где-то, я не знаю, дня три я а точно не ходил. Отлеживались, да. да? Потом начали двигаться. Кто вас видел в таком состоянии? Ну, кто? Видели мои друзья, приезжали ко мне. Мать видела, что... Ну, ребята приезжали ко мне, вот они, мать один ко мне специальный привез. Ну, помогли, помогали там. Я помню. они даже дома... Не было, они... ну, такое... Почему вы никуда не обратились, ни какие органы? Потому что они мне сказали, не дай боже, ты обратишься или в милицию, или прокуратура, или куда-нибудь в суд. И хата сгорит. И тебе будет конец, мы тебя завезем в лес и закопаем, как мы тебе говорили. Это их слова. А почему сейчас решились? Не знаю, потому что идут угрозы. И отдай деньги. Они возьмут меня сейчас 5 тысяч, ну найду этих 5 тысяч, где-то займу там соседей, там, не знаю, брата, сваток, говорят. Ну а потом они приедут опять, да, и еще 10 тысяч. За что? За то, что они меня постреляли, побили. То есть у вас просто нет выхода, вам надо, да, надо озвучить обращаться. эту тему. Вы обратились вот официально куда-нибудь в ну, последние дни? Когда, куда? Обращались и поехали прямо в это самое, прокуратуру прокуратуру, в прокуратуру, Вроде Да. Написал заявление, снял, прошел медицинскую медкую экспертизу. Уже мед, прошли, и, да? да? Есть бумажка. Отлично. А когда вы ездили в прокуратуру? В Это число у нас 20. было? 20 июля 2012 года. У ну, нас два месяца. Написали в областной прокуратуре заявление. Как вы думаете, будет расследование? Будет уголовное дело возбуждено? Я считаю, что по закону Украины, я так думаю, это мое личное мнение, что должно быть. Что они mm -hmm. должны это дело возбудить, что это беспредел. Не любого человека тогда могут поймать, побить. Ну, в Украине продолжают охотиться на людей. Это самое. Побить. И требовать с него деньги. Один там этот курилюк, он же бывший это самый прокурор. Это кум этого, который меня стрелял, он тоже там стоял. И это он мне говорил, что это самое. Что а можно не подробнее? Не в милицию. Ага, он это угрожал, он, да? да? он мне сказал, если пойдешь в милицию или в это самое, или в прокуратуру обратиться, тебе будет еще хуже. А бывший прокурор какой прокуратуры? Коростенского района, по-моему. Города, города. Или города города или, да? Или я района, не да? Точно да? Не знаю. Ну, прокурор, а он, как он... давно он был прокурором? Не знаю, года Или... Он там был да, в этой... Я его видел это самое, в я его видел по телевизору, ну что-то там показывает, это продача. Да. Видел я его, ну, без сознания, видел его, как-то в парке здесь в Комере, там был какой Во парк. время избиения он присутствовал? Да. А во время стрельбы и погони? Нет, не, не видел я. В погоне. В погоне он был. В погоне он был. В погоне участвовал. Да. Бывший прокурор. Курилюк, да, да вы Курилю. говорите. Имя отчество не помните? Не знаю, Вася, по-моему, да. Так а кто стрелял? Стрелял э, Кутишенко, Дима. Отчеству, я не знаю. А кум, вы говорили, чей? -то? Кум он этого Дима. А, прокурор, кум, кум это вот Вадим, этого путешена. Ага. Так это у них семейный подряд гонят за, за людьми с оружием и отстреливать. Ну одного было не в этого, что с пистолетом, а какой-то с ним был еще, то ли его водитель, то ли Я говорю, но ну, один был с ружьем, Это я видел точно. С друзья они не стреляли. Ну это вам еще повезло. Ну, может быть, у берега закопали, и меня до сих пор никто не нашел. Когда я шел домой, уже ну, практически полз. Тянул эту ногу, все в крови было это самое. Встретился у меня, ну, ну мой не знакомый, он работает в этом самом лесу, в лесничестве. Раньше лесником работал, сейчас не знаю кем. Ну, факт то, что это Демчук Саша. Он видел, все помог мне это самое, добраться домой. Все помог это самое, там страны, это самое. То есть еще такой, один свидетель, да? Да, он, да, есть он, он, он видел это все. Вот по этому мосту я, когда, когда меня постреляли из сбили, я домой побирал, по по этим дверям, Вот так вот. речка как называется? Речка ВУЗ. Я так мало по людям не стреляю понапиваюсь, не стреляю. Вы его где-то видел, как он шел? А я видел с той кочерки, через мостики там, через... Ну uh -huh. И он, это... Цей... Иде. Один из сил, я еще подъезжаю, да, стою, питаю, что такое. И мне рассказывает, как... Показывает, как стрелял. Дырка у него была такая, и А я ще цей мопед оставив там, я помогу мені вистати дійти. А мопедом їхав? Да, мопедом. їхали. Крові барка були. Да, кров еще вам. Що там дірка такова, щоб палець тут залазить? А як вас звати? Сашка. Фамілія, прізвище. Yeah. Римчук. Римчук, а де ви мешкаєте? Тут у Березневе. Село Березневе, так? Так. Я їхав, почому виїздити ж вони поруч сі села. Да. Воно, але але перейменували не Ви будете свідчити, якщо кримінальна справа, слідчі будуть призивати, викликати. Те, що ти бай... Годи, буду, що... Не будете заперечувати. Ні. А взагалі ваша думка таке можна з людьми робити. Як це таке? Як це так, людина ходила в лісі, гриби збиралася, що там? Як це так можна? На каком основании? Загоняют как звера. Ну, на каком основании? Стреляют. Да. А что это за люди стреляли? Вы их знаете взагалі? Что там за компания так разводалась? Я не ну, знаю, кто там. Ты, наверное, все. охотники великие, что тут закупляли все. На охоту я, допустим, охотник. Выйти на охоту я не имею права. А цены такие, что На за ту карточку на того зайця пойти походити і то. Це якесь начальство охотилося. Хто це були взагалі? Начальство. Начальство? Вони, я так зрозумів, що це є, що тут а, спонсори цей, що закупили це, це це і цей учасник. А прізвища не знаєте чи знаєте, хто це такі взагалі? Одну, одного я то знаю. А хто Там такий Кутішенко, я його, вроді фамілії. Він сам із Бондаров. Ну, начальник викликав? Ну я не знаю, начальник я в пілорамі свої, знаєте, що зараз вони ставлять себе там, начальник, в начальні, я, там начальник. Бандити. 150 гривень на день. За два дні 300 гривень. А як я отримаю тисячу гривень? Що я кожен день, день в лісі режу в ліс. Да, да, так, так само, это тут до Емеляночки литературно-технического, поедет тут граница Денагера, а это у Шомерска, тут такие самые, тут тоже, они конечно, он прямо он и говорит, я приезжаю и говорю, вот эти бабки, его охотятся, а какие бабки, да мне такие бабки, мне нужно 10 лет забирать, чтобы мне выйти один день по охоте. так само и тут, они позакупляли все, и они стреляют что хотят, не то, что по лицензии стреляют, Люди а стреляют. то, что хотят, а по людям чего они стреляют. Это, за это надо наказывать так, чтобы их только близко не было. Вообще, чтобы не было. Саша помог мне добраться домой, приехал еще мой товарищ, Саша не перезвонил. Это самое. Ну, помочь мне. Он спросил, какие лекарства мне надо, что-то что какое-то, что привезти, бинты там. то есть он видел ваши раны? Конечно. Сразу же тот же, ну, буквально через полчаса он подъехал. Ага, это сам. Может, ты там зимой переговоришь Что ты там меня так и не они меня так подозревают. А это самое, чуешь? А может, ты с ними переговоришь там? Ну, я переговорю, конечно. Ага. Ну, хорошо, а когда мы встретимся? Так, давай, давай, Леша, я знаю. А ты, ты в Почелке, чем в Шомы? Я в Почелке. В Почовке? Да. Я, Леша, буду на хозяйстве, я позвоню, то ты подойдешь. Как будешь на хозяйстве, что я подошел, да? Так, то будемо тобі ближче, там через річку перейти, що прилетеш до мене до поговоримо таке, щоб це не чув не з. Може, може меншу суму там їм якось по побазати. Ну я за щось балакаю, що може я там у говорю трохи, де на себе візьму, коли такі діла. Трокові, треба з собою поговорити. Ну добренько, давай. Добре, так? А коли, ну ти на хазяйці сьогодні будеш? Ну я вже я... Ну, короче, на меня, добрый? Да, я дам тебе билет. Хорошо. Давай, давай.